Всегда сложно играть после игр сборной, и я благодарен ребятам, что отнеслись очень серьезно к этой игре. Черноморец очень сложная команда, несмотря на то, что они перед этим проиграли крупно, проиграли Днепру. Но сегодня было видно их мотивация, желание доказать, что это была оплошность. И я рад, что мы довели игру до логичного завершения и взяли три очка. Да, у нас есть система подготовки, мы ее не меняем. Мы что-то менять сейчас, у нас и раньше были такие случаи, что мы тренируем одних, других в сборной. Я рад, что сегодня ребята вышли. Наверное, в первую очередь было важно их желание сегодня работать на команду, потому что сложно, конечно, физически. Там Ярмоленко играл два, две игры по 90 минут. Дали сегодня Драговичу отдохнуть? Антуныш играл, сложный перелет, только в четверг вечером вернулся. Тут сложно было помочь им психи, психологически, чтобы они действительно настроились на очень важную игру. Потому что три очка дают за любую команду, и, и «Шахтер», и «Черноморец». И не, не имело значения. Действительно, мы говорили перед игрой, что легче, если бы сейчас была игра с «Непром». После сборной там, или с «Шахтером» настроиться на эту игру было бы легче. Но главное, что все закончилось хорошо. Да нет, ну точно не до конца сезона. Мы очень надеемся, что на Олимпийском приведут в порядок газонный. И сейчас, как, насколько я знаю, мы договорились, что эти три игры мы играем на Динамо, пока его будут восстанавливать до игры с Днепром. Что будет дальше, все зависит от состояния поля на Олимпийском. Да, к счастью, все обошлось. Но я видел, я и сейчас сказал, я не знаю, что сегодня было с футболистами Черноморца. Они или выпили какие-то таблетки перед игрой. Действительно, они бились, сражались, даже после 2-0 прыгали с двух ног сзади. Да, мы тоже играли не всегда корректно, но действительно в первом тайме, я считаю, на фоле против Ярмоленко можно было удалять футболиста, потому что он открыто бьет сзади. Конечно, можно сказать, что там Ярмоленко не выходил один на один, но игрок открыто бьет сзади. И также было несколько открытых подкатов и во втором тайме, когда люди с двух ног прыгают сзади. Это ненормально, я считаю. Я не знаю, может быть, арбитры боятся, что против «Динамо» или против «Шахтера» дать красную карточку. Но я думаю, несколько моментов точно было на прямую красную карточку. Что касается Жени, да, он сделал МРТ в сборной обнаружили повреждения. Я рад, что он быстро залечил травму, и он сам мы с ним разговаривали, он сам хотел играть, и я рад, что он сегодня вышел и сыграл достойно.